Что ж, всем привет, дорогие друзья, вы на канале ProJake. В прошлой серии мы закончили на этом моменте, перед активацией главного контроллера, чудища Вамеда. Но перед началом видео хотелось бы вам спросить, ставить лайки под это видео. Вы оказываете мне большую поддержку, потому что снимать все видео по Зельде довольно-таки трудно. Пишите также комментарии со своими советами, ну а мы уже начнем, активируем главный контроллер. Ой, что-то случилось, подождите. О, нет, только не говорите, что сейчас будет что-то плохое. Стоп. Что? Кто там появляется? Это, по-моему, какой-то, я не знаю. Кто это, господи? Какие-то оружия, руки. О, господи, это что, Ганнон? Шеф Ганнон Ветра, губитель чудища Вамеда. Да, было очевидно, что будет берегись этой твари. 100 лет назад она застала меня врасплох. Это порождение Ганнона и убило меня. Так вот, кто убийца Ревали. Ну ладно. Не хочу тебя ни о чем просить, но... Лин, отомсти за меня. Отомсти за меня. Ага, сначала ты меня прикал вообще. Сейчас ты хочешь, чтобы я отомстил. Ребят, я вооружился, переоделся. Чуть подощить не стал. Надо спрятаться от этого чувака за колонной. Ага, колонну он не может пострелить. Уголовный глаз. Ой, нет, не вернусь. Ух, господи, нет, не попадай в меня. Так, срочно нужно что-нибудь съесть, например, лук-микс. Он упал. Так, бьем. Давай. Довольно-таки он страшный. Я не то, чтобы прям боюсь его, но блин. Что он от меня убежать решил? Где он? Он за спиной у меня. Нет. Так. Музычка тоже напряженная. Блин, взлетай ты, блин. Ну, дождался, молодец. О, я еще и сам упал. Снес себе, блин, здоровье. Круто. Придется съесть что-нибудь. Жиромор какой-нибудь. Перец. Так. Ой, нет. Так, господи, Линк. Ой, я чуть не упал. Че, стреляй. Или ты будешь ждать? Угу. Так, куда он прилетает? Появляйся ты, Ганнон. Он пока еще не появился, я не могу в него стрелять. Так что ли? Ой. Энергия, Лин. Ну что ж такое-то, господи. Так, надо какое-то еще. Лин, ну не будь дураком, блин. Бегает этого Ганнона. Так, взлетаем. Стреляй. Это мой шанс, да, я знаю. Вот как я его бью. Так, кстати, давайте, раз мы уже по нему стреляем, возьмем взрывные стрелы. А чё, в чем бы и нет. Так, где этот чувачок? Слетаем. Так, взрывные стрелы как-то тратить сильно не хочется. Я почти сломала ласточий. Давайте возьмем Соколина, который нам дал Теба. Прошлой серии, кто не видел, обязательно смотрите. Ладно, мы продолжаем пытаться победить этого Ганнона. Блин. На, глаз. Так, я ему снес что, половину ХП уже, что ли? Ага, и что? О, нет, похоже, он получил усиление. Какие-то бомбы, я не знаю, что это. Будет атаковать из-под тишка. Да я вот чуть не хотел бы. Спрятаться за колонной бы. Блин. Ну тут где там Ганнон? Самая толстая колонна. Ладно, возвращаемся к этому Ганнону. Кстати, почему у меня
Не надета моя броня. Нет. Так, оружие я что-то взял. Ну, видимо, теперь придется по новой проходить этого Ганнена. К сожалению. Мы пришли. У него орлиный глаз. Я Будь знаю, что у осторожен. него орлиный глаз, он меня сразу стреляет, блин. Срочно нужно отхилиться, потому что опасно. Так, давайте сразу эти дерзные стрелы, чтобы побыстрее с ними разделаться. Так, все, Линк, установили энергию. Двигаем дальше. Так, сейчас он будет стрелять в нас. Все, отстрелялся. Так, блин, стреляй. Так, отлично. Где он? Все время как-то из-под тишка реально атакует, как говорил Ривали. Перед тем. Так, он устроил торнадо здесь. КП. Бегаем от торнадо. Так, получи таки. Так, ладно, половину здоровья я ему снес, осталось еще столько же. Сейчас с этими бомбами все будет трудно. Он будет атаковать из-под тишка. Да, я понял, что из-под тишка. Как мне разделаться с этими штуками? Так, погоди, а не магнетиком возможно с этими? Нет. Нет, или бомбу зачем-то бросил. А, нет. Ух, я еле-еле увернулся от него. Так, ну что, подходи, Ганна. Получай. Получай. Ой, нет, меня почти убил. Все, так, я еще убью зелье, наверное, это такое. На скорость. Немножечко осталось. Давай, Линк. Сломал драконью бокопальцу. Быстро надо что-нибудь взять еще посильнее. Клеймор, давайте боевым огненным мечом. Ну давай же. Господи, нет. Ну, совсем же чуть-чуть осталось. Опять спрятался. На, все, я прошел уже Ганнена. Да, мы это сделали. И убили этого чувачка. Да, со второй попытки, конечно, но все-таки. Победа есть победа. Ну, как я понял, в каждом чудище будет таких по одному. Это, конечно, неприятно. Ну, все же. Сейчас уже будем заканчивать на этом скоро. И вот мы и прикончили этого Ганнена. Все. Контроллер главный теперь без злости Ганнена. И теперь мы можем его по-настоящему, наверное, активировать уже, потому что, ну... О, что это? Это капсула сердца? Прикольно. Это даже здорово, я бы сказал. Итак, капсула сердца. Угу, у меня теперь 5 сердец, уже вместо 3, так что это неплохо. И вот, открываем главный контроллер. Внимание, при активации главного контроллера чудище заблокируем. Да, активируем. И да, сейчас все в порядке, Ганнен никакой не выскочил. Лже-Ганнен точнее. И Вамеда освобождена. Ты что, без меня справился? Ты кто? Говорит? А, это, видимо, дух А Ривали. ты дерзкий. Я вообще тебя спас, знаешь ли. Ривали, воин Рита. Да я понял, я его видел в воспоминании уже. Наверное, Наверное, я должен я поблагодарить должен тебя. поблагодарить
за освобождение. Да и Меда теперь в полном Ну порядке. да, в порядке. Признаю, ты неплохо Ну, сработал. неплохо сработал, ну а как ты думал? За это ты получишь Ну, мою особую силу Да? и Правда? сможешь создавать восходящий ветер. Я назвал ее Вихрь Ревали. Эта способность очень полезна. Ого. Ничего себе. А это очень хорошо, потому что мы сможем подлетать теперь, а это может нам помочь открывать башню. Что всегда очень даже хорошо. Спасибо, Я хорошая останусь способность. здесь. Я должен подготовить Меда к атаке Нагана. Хорошо, подготавливаю. Когда начнется битва в замке Хайрул, я смогу тебе помочь. Ну, это хорошо. Слышу, спасибо. Спасибо большое, конечно. Так, а куда это мы телепортируемся? Ладно, мне уже пора. Пора? Ну, пора так Не пора. теряй времени, поторопись. И мы сейчас, похоже, телепортируемся куда-то. Принцесса. Что? Она уже очень давно Ну тебя да, ждет. А вот Меда куда-то направляется. Летит наше чудище, которое мы освободили. Ага, куда-то она летит. Аж геймпад вибрирует. Кажется, она что-то присядет. А, я, кажется, знаю, куда. Да, я угадал. Прямо над деревней Рита сядет. Ничего себе, а как эта штука ее выдержала? Не, чудище. Итак. Красиво, конечно, это все выглядит. Так. Сейчас уже будем заканчивать. Прям в Ганнена выстрелила Меда. Отлично, Меда. Ганнен на мушке, ну да. Не выпускай его из виду. Когда Линк начнет бой. Итак, вот мы вернулись в деревню Рита, и чудище усмирено. Теперь оно прямо через весь Хайрул указывает прямо на замок. Оно сидит теперь над деревней. Величественное зрелище, конечно. Вот, ну и мы вернулись. Давайте уже оденем обычную одежду, а то мне как-то в рыцарской не очень. И, кстати, теперь у нас обновилось задание. Нам нужно поговорить, видимо, со старейшиной этой деревни. Давайте с ним поговорим. Что он нам скажет? Я рад, что у тебя все получилось. Тебе удалось усмирить чудище. Теперь оно сидит над нашей деревней. Величественное зрелище. Как гласит предание, свет чудищ уничтожит бедствие. Отныне чудище Вамеда будет защищать нас. О нем будут слагать легенды, как и о тебе. Ах да, я должен ведь тебя отблагодарить. Возьми то, что лежит в сундуке, я уверен, это тебе пригодится. Ты потомок воина. Ты очень похож на воина хайлийцев, который плечом к плечу сражался с великим Ревали. У тебя нет лишь его меча, сокрушителя зла. Вот если бы у тебя был этот меч, сходство было бы полным. Чудище Вамеда выполнено, да. Одно из первых заданий я выполнил, и... Давайте откроем сундук. Большой орлиный лук, 28, и он уникальный лук, принадлежащий воину народа Рита. Говорят, в воздушном бою Ревали выпускал стрелы так быстро, что не оставлял противнику ни единого шанса. Это ж просто идеальный лук. Здорово. Ну чё, я счастлив, хорошая награда. И, кстати, теперь у нас есть сила Ревали. Вихрь Ревали. Я не знаю, давайте ее испытаем. Попробуем залезть наверх этой деревни. Так, сейчас. Чтобы ее активировать, нам нужно удерживать X. Ага, вот она активировалась. Теперь водной ветер и взлетаем. О, прикольно, мы очень высоко можем взлететь. И эта способность нам должна очень сильно облегчить залазить на башни задачу. И поэтому, так как мы сейчас недалеко от башни Увалия, которую я еще не успел, к сожалению, пройти. Ну, не смог я залезть наверх, к сожалению.
Ух, сильно я ударился. Так, предлагаю тогда активировать башню. И, наверное, еще давайте воспоминания сегодня откроем. Это тоже в моих планах. Не знаю, что в деревне можно еще сделать. Святилище я пройду за кадром. Потому что, ну, как-то вот эти два пройду за кадром точно. Ну и сейчас давайте телепортируемся на башню Табанскую и оттуда откроем воспоминания. Итак, вот мы на этой башне. И воспоминания находятся вон там вот. Ну, в принципе, давайте туда и отправимся. Предлагаю залезть, ну, точнее, с этой башни слететь вон туда. И потом уже пройти по этому Нагорью. Там, кстати, родник Большой Феи, который мы активируем позже, потому что, ну, денег у меня маловато, а наверняка еще нужно будет покупать многое, поэтому пока не будем это активировать. А вот тут уже край карты, здесь огромная скала какая-то, наверное, за ней неизведанные территории. Возможно, туда соваться не стоит, потому что, собственно говоря, там пропасть, судя по карте, большая. Ну, а мы уже подбираемся к Нагорью, в котором воспоминания должны найти. И да, кстати, я решил уже для себя, что следующее чудище, которое мы должны освободить, это Варудания, которая находится... Давайте посмотрим, где она находится. Угу. И, по идее, оно находится вон там вот. Я бы, конечно, мог отправиться вот сюда или вот сюда, допустим, но как-то хочется поисследовать северную часть карты. И для этого уже туда и отправимся. Так, ну, только нам нужно активировать башню, открыть воспоминания, и тогда мы уже можем двинуться в путь. Кстати, не забывайте писать в комментариях свои советы по прохождению. Вот. Каждый совет отмечаю сердцем. Так, что оказался? Древние колонны. Здесь довольно-таки странная атмосфера. Здесь какие-то руины. Ага, там Моблин, походу, да, Моблин. Что, у него оружие есть, что ли? Ага, еще есть. И он очень сильный. Но я не буду с ним связываться. Бегу мимо, не буду использовать вихрь ревали, потому что у меня было только 3 способности изначально, а сейчас уже 2. И я не знаю, восстановятся они или нет. Надеюсь, что да, потому что так будет не очень хорошо, потому что... Так, а это что? Это был короб. Ясно. Мне как раз семечки пригодились бы, потому что, ну, как бы хотелось расширить отделение для оружия. Потому что, ну, не очень удобно, когда... Волк? Я в него выстрелил, и что? Сейчас возьмем какое-нибудь оружие. Давайте страж-копье возьму. Святилище Тенакоса. Активируем. Итак, святилище я активировал. А где же, собственно говоря, воспоминание? Оно было возле святилища прямо. Так, чтобы было видно деревню Рита и Табанскую башню. По идее, это совсем близко. Где вот? Вот прямо здесь. Круто. И сейчас еще одно воспоминание мы увидим. Вот Линк понял, что мы в месте, где можно найти часть своих воспоминаний. Ну и не знаю, что же у нас здесь будет. Посмотрим. Так и знала, бестолку. Это сооружение предназначено для героя
разрушителем зла. Сомнений быть не может. Но как же мне его открыть? Как открыть? В чем секрет? Как мне разгадать его? Я же сказала не ходить сегодня за мной. Даже если тебе приказал сам король. Я и только я решаю, когда мне нужен конвой. Возвращайся и передай это отцу. Да отстань ты от меня! Итак, в этом воспоминании мы видели Зельду, она пыталась открыть святилище Тенакоса, которое мы только что успешно открыли. Ну и, кстати, непонятно, что она так разозлилась на Линка, он ведь хотел помочь. Ну, не знаю. Наверное, ей надоело, что все ее опекают. Так, и, кстати, вон те снежные горы, мне как-то неохота пока туда суваться, там наверняка много монстров. Ну и всяких других, наверное, не самых приятных вещей, например, холод. Ну и теперь предлагаю отправиться к башне. Для этого мы прямо сейчас отправимся в конюшню, возьмем лошадь и отправимся, уже активируем башню и двинемся в путь. И по идее чудище Варудания находится прямо на вулкане, который мы сейчас видим. Да, я сейчас не знаю, как мы там выживем, как будем чудище это преследовать. Ну, с вами это все было не так сложно, потому что, оно просто парило над деревней Рита, а там оно будет прямо на вулкане, я его видел издали. Вот. Так что мне уже интересно, как будем его усмирять. Ну и еще два чудища есть, и судя по карте, одно из них находится прямо в пустыне, вон за этими горами. Ну и еще одно находится где-то, я не знаю, недалеко от деревни Хатена. Ну, туда мы отправимся уже потом. Итак, мы в конюшне Табанская вновь. Сейчас возьмем лошадь, быстренько доскочим до башни и активируем ее. Здесь, кстати, тоже всякие лошади. О, кстати. Я еще пока не отдал большой фее рупии, так что... Так, ладно, дай-ка мне лошадь. Мне нужна моя бирюзовая лошадь. Возьмем ее. И, кстати, в комментариях мне писали, что лошадь можно покормить. Это сейчас и сделаем. Мне писали, что ее лучше кормить яблоками, но все яблоки я потратил. Давайте попробуем морковь. Ну, чё? Давайте перед ней положим. Оп. И что будет? Ну, поскакали, наверное. Ого, у нашей лошади 3 дополнительных пришпоривания. Вот в чем смысл был кормить лошадей. Так, кстати, тут возле конюшни было святилище, поэтому мне его надо активировать. Кстати, интересно, эти пришпоривания надолго останутся здесь? Так, что там чувачок бегает? Ты кто? Погоди. Ну, что ты? Да, чем могу помочь? Непонятно. Ладно, поскочим дальше. Святилище прямо вот здесь, возле конюшни. Ну, я его тоже пройду за кадром, уже много святилищ накопилось. Как-нибудь я их точно пройду и... Так, ну и теперь можно уже двигаться в сторону башни. Я вставлю ускорение, пока туда доскочу, так что увидимся, когда я буду уже возле башни у Вали.
Итак, вот мы на подъезде к башне. Кстати, отсюда видно чудище. Ну и, кстати, теперь через весь Хайрул тянется вот та линия, которую наш чудище Ваме допустило. Так, я заметил заврафос, лучше отойти подальше. Итак, давайте используем нашу способность Вихрь Ревали. Полетели. Оп, подлетаем. Блин, надо было повыше, наверное. Ладно. Наверное, это нам поможет безопасно подобраться к башне. Так. Пасок скалолаза надел. Сейчас ставлю ускорение. Итак, вот мы и на башне. Кстати, я истратил еще одну способность Вихрь Ревали. Но она никуда не исчезла и, по идее, должна восстановиться. Но мы активируем карту. Регион у Вали довольно большой, поэтому карта здесь довольно нужная вещь. Так, вот чувак, погодите, как он на башне оказался? Это какой-нибудь скалолаз. Дождь опять начинается, не самый хороший знак. Так, место перемещения у нас появилось, отлично. Сбор информации, вот карту сейчас и получим. Там, кстати, еле-еле видно вдалеке храм времени на плато, где мы только начинали. Эх, были времена. Ну а вот мы и получили карту, наконец-то. Регион, как я уже сказала, большой. Тут очень много всего. Но большую часть этого региона почему-то занимают какие-то вот эти грибы непонятные. Давайте посмотрим карту. Хайрульская Увалия, здесь какие-то топи. Ну, здесь еще несколько гор. Ну, не самые такие полезные вещи. Здесь еще какой-то разлом губителя. Ну, здесь в нем идет дорога прямо к замку Хайрул. И, кстати, Рудани у нас вот здесь, чудище. У меня здесь еще одна идея. Вот где-то вот тут, недалеко, должно быть еще одно воспоминание. Возле него замок Хайрул, вот такое вот дерево и такие вот цветы. Поэтому я предлагаю найти это воспоминание. По идее, оно совсем близко-то. Замок Хайрул вот тут. Кстати, что за чувак? Слишком высоко, но не для птиц и людей. Напугать его. Ты тут откуда? Напугал. Как ты забрался на эту башню? Что? Спрашиваешь, как я сюда попал? Ну да ладно, я исследователь, изучаю птиц и людей. Мне сказали, что вы... он риты изучает, понятно. Короче, он застрял на этой башне. Ну, у меня, да, есть планер, да. Не, я не хочу с тобой там связываться. Так, ну и, кстати, вон там вдалеке есть святилище, и, скорее всего, возле него может быть то воспоминание, поэтому туда сейчас и двинемся. Сейчас найду свою лошадь, где тут она. Она не может до меня добраться, но я понял. Так, давайте тогда я слечу. Ладно, не могу я ее вызвать. Придется за ней самому долететь. Ну, потому что на лошади в этой игре передвигаться гораздо удобнее, чем пешком. И быстрее, кстати. Так, а вот и моя лошадь. А что, если прям на нее приземлиться? Получилось. Так, хорошо. Теперь можно и двинуться уже в сторону отмеченного мной места. Оно не так уж и далеко на самом деле. Предлагаю найти дорогу, чтобы не скакать там по горам по каким-то. Ну и, кстати, эта способность Ревали мне очень помогает, потому что, просто так без нее на башне залазить трудно. А так можно преодолевать не только там охрану башни, но еще и сразу на нее почти залезать. Вещь очень полезная. Спасибо за способность. Надеюсь, что и у других чудищ будут такие же нормальные способности. Там, кстати, на кого-то напали бокоблины, но мне как-то лень с ним сражаться. Так, вот мы в этом месте, разлом губителя оно называется. Там, кстати, здесь святилище. Или это то же самое, нет? Нет, это другое. Не знаю, что можно здесь найти. Да, святилище тут есть. Ну, ничего, нам все равно по пути. Хотя нет, не по пути, наверное. Ну, не знаю, стоит ли его активировать. Ладно, подожди, лошадь. Отмечу его на всякий пожарный. И сменю значок на звездочку. Ах, да, и вот здесь еще надо... я убрал уже. Так, хорошо.
Двигаемся тогда уже в сторону того святилища, которое мы видели. Сейчас ставлю ускорение. Итак, вот мы и пришли к этому святилищу. Погоди-ка, здесь у нас полезные ископаемые. Мне, наверное, нужно было взять кувалду где-нибудь. Ей, наверное, будет лучше всего добивать. Ладно. Да, подожди ты, блин, телебомба укатилась. Ладно, возьму квадратную. Где мои руды? Так, фосфолит. Фосфолит, кстати, довольно дорогой. 70 рупий за штуку. Так что это хорошо, что мы его нашли. Так, а у нас здесь опять начался дождь. Это неприятно. Ладно, вроде только... А, вот еще третий лежит. Все, отлично. Теперь давайте активируем святилище. Итак, мы активировали святилище. И теперь хорошо бы найти то место с воспоминанием. Так, а там у нас кто? Что это за здание? Наверное, это конюшня. Еще одна. Ну, тогда будет хорошо, если мы ее тоже найдем. И... Ну, зато будем знать, где можно взять лошадь, если что. Практически добежал я до сюда. Да, это 100% конюшня. Удобное место, кстати, для конюшни. Такая вот небольшой склон. Ладно, цвет. Здесь у нас блюда повышают защиту. Живушка. Редкий гриб повышает сердца, я прочитал. Видимо, здесь собака какая-то. Конечно, тихая. О, Пиканга, может, ты нам подскажешь, если здесь воспоминания? Я примерно этого от тебя и ожидал. Кремень. Так, тут что у нас? Боевой щит и боевой лук. Очень хорошее оружие, на самом деле. Походный лук выкину и... Ну, не знаю, какой самый слабый. Вот, колючий быкощит выкину. Все, круто. Неприятная здесь погода, конечно, ну. Так, Пиканга, привет. Какой умиротворяющий пейзаж. Понятно. Я ищу особое место, да. Ну и вот хорошо, что есть Пиканга в конюшнях. Можно у него спросить, где находятся воспоминания. Ага, вот именно то, что нам нужно. Ага, северная его сторона. Ну да, видимо. Ага. Я понял, да. К юго-востоку отсюда. Ща, погоди, а юго-восток-то тут где? Ну, по идее, это воспоминание находится прямо где-то вот тут. Тут замковый ров. Блин, как-то сложно пока определить. Ну, где-то, если юго-восток, то, скорее всего, где-то вон там. Так, что тут еще за чувачки? Какие-то неизвестные. О, я Бидл. Привет. Ну, мы с тобой знакомы, так что не буду с тобой разговаривать. А вы что такие? Нет, киты-великаны древности вымерли. Когда наступил ледниковый период. Полагаю, киты-великаны вымерли из-за извержения вулкана. Вы ничего не понимаете. Вымерли из-за засухи. Древний океан высох и произошло опустынивание. Извини, мы тебя не заметили. Обсуждали важную проблему. Мы хотим понять, почему вымерли киты. Найти их останки в регионе Элдин на северо-востоке, в регионе Эбра на северо-западе и в регионе Геруда на юго-западе. Я ни в одном из регионов не был, к сожалению. В каждом из этих регионов очень суровый климат. Ты вроде опытный путешественник. Возможно. Договорились, ладно. Если будет время и если найдете китов этих, то обязательно вам скажу. Ну, а я предлагаю сейчас быстренько найти воспоминания. Так, кстати, лошадь моя где? Тогда нет, давайте я телепортируюсь вот сюда и уже найдем, где это воспоминание. Итак, мы вернулись к тому святилищу. Так, ну и я предполагаю, что это воспоминание находится ну, где-то вот тут. Вот где-то вот здесь такое дерево есть. Отметим его этим значком. И давайте еще, наверное, на метку я его сменю, потому что метки на карте отображаются. Так, ну и нам, по идее, в ту сторону. Используй вихрь Ривали, когда захочешь. Ага, восстановилась у нас способность. Это очень хорошо, потому что я думаю, что они навсегда исчезнут после этого, но слава богу, что нет. Окей, надо сейчас найти воспоминания и уже, наверное, заканчивать эту серию будем.
Я там уже вижу похожее очертание дерева. К сожалению, плохая погода не очень облегчает поиски. Ну да, я, кажется, предполагаю. Кстати, замок выглядит как-то непонятно. Пугающе немного даже, потому что, ну, как-то окутан Ганоном, скажем так. Тут что у нас? Какая-то полянка небольшая. Вообще топи какие-то. Так, ну вот, похоже, вон то дерево, которое мы ищем. Прыть лотос. Ага, хорошо. Повышает скорость. Возможно, нам это пригодится. Еды у меня вполне много, на лжеганана я не сильно потратился. Ну а мы, кажется, нашли все-таки это место. И цветы есть, и дерево есть, а вот и воспоминания. Давайте его посмотрим, уже закончим серию. Интересно, что же мы сейчас увидим. И этот, и вот тот еще. Хайрульскими цветами не только любуются, из них делают краски, отвары готовят. О! А вот это принцесса тишины. Очень редкий вид на грани исчезновения. Ее все пытаются разводить в искусственных условиях. Но такая опека ей вредит, сразу начинает чахнуть. Эта принцесса, может, она обречена стать последней? Может... Ой, посмотри, что я нашла! Эта лягушка настоящий деликатес. Ее мясо даже для зелья годится. А еще говорят, что оно улучшает человеческие способности. Я как раз сейчас проверяю эту гипотезу. В замке есть добровольцы, но их мало. Линк, ты такой сильный, ты просто обязан. Обязан поучаствовать в этом важном эксперименте. Ешь! Ешь ее! Так, вот мы открыли воспоминания, довольно забавное. Ну, мы возвращаемся в жестокий реальный мир, где у нас плохая погода, Ганон над замком, и вообще все не очень хорошо. Но я думаю, что именно здесь мы закончим эту серию. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Надеюсь, вам понравилась эта серия, как мы победили лжеганона. Ну, и я надеюсь, что в следующей серии мы уже отправимся к тому вулкану. Идти, конечно, далеко, вот через целый регион нам пахать. Ну, зато его тоже откроем. И надеюсь, вам понравилось это видео. С вами был я, ProJake. Всем пока.